Maybe I can speak in Russian and then I will translate. Is it okay? Я хотела немножко рассказать перед тем, как начнем, пока Гурудев готовится. На этой неделе была Авирбава Шрила Нараяна Госвами Махараджа Шрила Гурудева, и мы ездили в Краснодарскую сангу. Мы сейчас переехали, вот, ну, я думаю, уже я это говорила, на юг, в Краснодарский край, в Ильское. Мы ездили в Краснодарскую сангу, где собрались ученики и Нараяна Махараджа, да, и Саньяси, да, Шрила Гурудева, и Бхакти Бибудхи Бадаяна Махараджа. В общем, такая санга очень, ну, большая и разная. Да, но все, на удивление, я просто сидела и ушам своим не верила, все, на удивление, вот в едином настроении прославляли аспект Гурудева, Шрилу Гурудева, его как расика, его как посланника Махапрабху в плане Рагануга Бхакти. И даже я была удивлена, и просто у меня, не знаю, челюсть отпала, когда я услышала, как один из учеников, вот когда он свой Шрада Пушпанджали предлагал, он рассказал о том, что Махапрабху пришел и пробовал манджари баву. То есть это то, что вот наше настроение, которое нам сейчас Гурудев дает, раскрывает. То есть вот я поняла, насколько здорово, что мы все, да, вот как-то едины, да, объединены, и есть преданные, которые действительно в таком же настроении, да, как и мы, и они вот так же чувствуют, так же понимают. Вот, я просто не часто на общественных программах такое слышала, вот, ну, настолько, да, единство, и я была поражена. Вот это было такое чудо на, вот, на день явления Нараяна Махараджа. I was saying about this week, because this week was Avirbhav Mahamahotsav of Srila Narayana Goswami Maharaj. And I was sharing with devotees how we went to visit bigger sangha in Krasnodar, in Russia. These devotees I don't know, I didn't know before. We met like second time. And I was amazed because when they were giving their Shraddha Pushpanjali to Srila Narayana Goswami Maharaj, when they spoke about him, when they expressed their feelings about him, they said completely the same what I'm feeling personally and what Gurudev is saying about him. And even, you know, one devotee, he was mentioning how Mahaprabhu was coming to taste manjari bhava, and he was telling this lila, and I was like faint almost, because I didn't heard before that someone is sharing this lila and this, you know, approach to Mahaprabhu in some gatherings. And I was so thankful and so grateful that really we are like Sajjaitya Sangha, that we are the same moods, the same feelings. And for me, it's always a big present when I'm like, I don't know these bhaktas, but I'm hearing from them the same mood. So for me, it was great pleasure to meet this Sangha and to become the part of this sangha. Rada, rada. So, Suniti, you will read? You will read? For Gurudev? Yes, wonderful. Dhanyavads to all Vaishnavas. We are so lucky to meet this auspicious day here. And also this kirtan was very nice. The puja was very nice. And I hope we will listen some more of our dear Param Gurudev from the mouth of our dear Gurudev. So I want to start reading verse 18 of Shishi Radharasudhaniti. When will Sri Radha, who is an ocean of cleverness, an ocean of Anuraga Rasa, an ocean of motherly affection, когда же Шри Радха,
кто является океаном искусности, океаном анурага расы, океаном материнской привязанности. An ocean of very deep compassion. An ocean of elegance. Океаном глубокого сострадания, океаном изящества. A nectar ocean of glistening transcendental forms. Нектаром сияющих океаном нектара сияющих трансцендентных форм. And an ocean of play be manifest in my heart. И являющийся океаном игр, когда же она проявится в моем сердце? Commentary. Srila Jiva Goswami writes in his Pratisandarbha that along with the desire to please the deity, there is also a natural desire to have an intimate relationship with him or her and to attain. Комментарий. Шри Радха, воплощение семи океанов. Шриджива Госвами пишет в своей Притисандарбхе, что вместе с желанием удовлетворить божество присутствует также естественное желание иметь близкие отношения с ним и достичь его. The devotee who is fixed in smaran attains direct association with his chosen deity within his mind. Преданные, сосредоточенные в смаране, достигают непосредственного общения с избранным божеством в своем уме. Just as the devotees have discussions with each other in this world, so do the girlfriends and maidservants of Sri Radha have them in the spiritual world. Так же, как преданные беседуют друг с другом в этом мире, так же и подруги и манджари, ширадики беседуют в мире духовном. Upa means close by. And upasana means sitting close by. Upa означает близко, а упасана означает сидеть близко. The practicing devotee can stay close by them, the sakis and manjaris, in his spiritual body, siddha deha, by constantly practicing smaran. Практикующие преданные могут близко находиться с ними, саки и манджари, в своих духовных телах, в сиддхадхе, при помощи постоянной практики смаран. This is beautiful sasanga bhaja, devotion with spiritual attachment. Такова прекрасная сасанга бхаджана, преданность с духовной привязанностью. So I want to share a little bit because this paragraph is so deep that actually so many wonderful points in there. And I want to also speak a little bit by Gurudev's mercy about the glory of Param Gurudev, Shri Radha Parvati Maharaj. Суните говорит, что я бы хотела здесь остановиться и немножко поделиться тем, что пришло мне на сердце, потому что этот параграф, он очень-очень глубок. И также я хочу повторить то, что говорил Гурудев, то, что о Парам Гурудеве, о Шри Радха Говинда Дас Бабаджи Махарадж. Just this morning I was feeling how lucky we are that what he gave to our Srila Gurudev, to our Gurudev, Sadhu Maharaj, that is coming out now, and we are so lucky that they are sharing their smaran and their deepest realization from their spiritual body, from their relationship to Shrimati. И сегодня с утра я очень глубоко задумалась и
я поняла, насколько нам повезло, что Шрила Радха Говинда Дас Бабаджи Махарадж дал это все Шриле Саду Махараджа Гурудеву, и что он сейчас это проявляет, дает нам. Насколько же мы удачливы, что они могли делиться своими чувствами и обсуждать все эти духовные вещи. He was chanting the whole day and the whole night. He was like completely in smaran all the time. Шрила Радха Говинда Дас Бабаджи Махарадж, он повторял всегда святое имя, он повторял и днем, и ночью, он всегда был погружен очень глубоко в смарану. And Gurudev often is telling how just sitting close to him and being like here, this sitting close by, so many realizations were transmitted into the devotee's heart who were close with him. Гурудев часто рассказывал, что просто сидя рядом с Бабаджи Махараджем можно было обрести все ответы на все вопросы, потому что он буквально был светился, да, истиной. This is like being close to Shrimati Radhika's maidservant and getting direct prasadi, mercy of them. Это как быть рядом с непосредственной служанкой Радики и получать вот эту просаду, эту милость непосредственно от нее. Sitting close to them and listening their katha, listening their chanting, their kirtan is opening my heart to their mercy and their realizations. И сидя рядом с ними, возможность слушать от них катху и киртана, это открывает мое сердце, наполняет его сознанием. Like yesterday, Gurudev also explained in a Japanese class that Srila Rupa Goswami's bhajan, he was never revealing his bhajan openly, personally. He was speaking or writing about a lot of things. И вчера на японском классе Гурудев объяснял, что, смотрите, Баджан Рупа Госвами нигде не был никогда обнародован, никогда его не раскрывал. And if you want to listen from what is Srila Rupa Goswami's Bhajan, then we hear from his disciple Srila Raghunathas Goswami. Если нам нужно понять баджан Шрилы Рупы Госвами, то мы можем это сделать только единственным способом через его ученика, через Шрилу Рагунатху Даса Госвами. Because they are so close. She is Rupa Manjari and she is Tulsi Manjari. Почему? Потому что они чрезвычайно близки. Он является Рупой Манджари, а ученик является Рати Манджари. And we were also reading in Hidden Path of Devotion this discussion where Srila Gurudev Narayan Maharaj is saying that from the closest associates, that means from those who we get our mood and our feelings, these are the gurus that really are the most important gurus in our life. И в книге «Сокровенный путь преданности» Шрила Гурудев Нараяна Махарадж, он говорит, что кто для нас является гуру? Те, кто нам раскрывают эти глубокие чувства. Like Srila Krishnadas Kaviraj Goswami, we don't know who was his initiating guru, his Diksha guru. He didn't reveal it, but in every, after each chapter, he's glorifying his Rupa and Raghunath, because they gave him the mood, they gave him his feelings of bhajan and smaran. Например, Шрила Кришнадас Кавираджа Госвами. Мы не знаем, кто являлся его инициирующим гуру, но мы видим, как после каждой главы читания Чаритамриты он пишет о Рупе Рагунатхе, воздает им, да, и благодарит их, потому что именно они дали ему его настроение, самое его глубокое настроение. And also Raghunath Das Goswami, he had many gurus in his life. He had also the family guru, and he had Nityananda. He was
very close with him also, and he was so close with Chaitanya Mahaprabhu and Swarup Damodar. But he got the moods for his bhajan, for his deepest realizations. He got it Radhakund from Rupa Goswami. А посмотрите пример Рагунатхи Даса Госвами. Несмотря на то, что в его жизни было множество гуру и очень квалифицированных гуру, там Кула гуру его, потом он общался и с самим Нитянандой Прабу, и с Варупой Дамодаром, но свои самые глубокие настроения и раскрытие, да, его истинной природы и самый глубин баджана он получил только от Шрилы Рупы Госвами. So we can understand also that our Gurudev Sadhu Maharaj, now he's got his moods from Srila Radha Govindadas Babaji Maharaj, and is revealing this to us right now. It's always his mercy. It's from her, from the Kund, from his sadhan, and from now, from his relationship to Radha Govindadas Babaji, that he is sharing all of us this with us. И мы можем понять таким образом, что вот эти глубокие настроения, которыми с нами сейчас делится Шрила Садху Махарадж, Гурудев, он получил от Радха Говинда Даса Бабаджи Махараджа, и что это он, да, через него с нами делится всеми этими глубинами, дает нам эту милость. Though they are appearing on this beautiful time in Vrindavan, Basant Panchami, it's also very happy day, it's a very yellow coloring, and you know, this color of happiness and Shrimati Radhika's color actually, Gauranga's color. И день Васанта, он явился в день Васанта Панчами, а этот праздник очень-очень веселый, он такой теплый, он окрашен в желтые цвета, потому что желтый цвет — это цвет радости, это цвет тепла, любви, это цвет Радики и цвет Гауранги, желтый. And I saw also Gopinath had this yellow stripe on his chin. It's the day when we start coloring each other with the colors of love and affection. It's also this day of beginning of holy in Vrindavan. И я вижу, что Гопинатха на щеках уже такие отметины, да, его кто-то уже намазал желтой краской по щеке. И это день начала холи во Вриндаване, когда вот да, с любовью все друг друга этими красками обсыпают. So it's a very special day and a very intimate day of showing feelings. Это особенный день, когда начинают проявлять друг другу чувства. And these are the spiritual feelings in the intimate relationship with our Ishta Devi Shrimati Radhika. Это особенный день, когда мы можем тоже начать проявлять свои чувства к нашей Ишта-деви, к Шримати Радике. And sometimes when we were in Vrindavan at this time, we try to avoid the colors because we want to stay clean and we don't want the colors on our clothes. We have a very material conception of these coloring. Yes, right. It was me. Exactly. I was in holy time and I was hiding because I was afraid that someone will jump on me. И Сунити говорит, что смотрите, мы, говорит, когда во Вриндаване иногда находились, мы, ну, некоторые, да, пытаются спрятаться во время этого праздника, потому что, ну, не хотят, чтобы одежду испачкали, чтобы их испачкали красками. Посмотрите, говорит, насколько это было материалистичное представление о празднике. Я сказала, да-да, я один раз была во время холи во Вриндаване, я пряталась, потому что боялась, что кто-то на меня напрыгнет. Yes, all of us, we were very much in this bhakti mood of staying clean and yes, not being too funny and dancing and playing. Right, that is right. A complete material conception. И смотрите, Сунити так здорово, да, она говорит, что мы, посмотрите, почему мы так себя вели, потому что мы были полностью в концепции Вайди Бхакти, да, что я должен оставаться таким чистеньким, да, чтобы вот не дай бог не потанцевать, не подурачиться, потому что, ну, это же все несерьезно. Поэтому вот это проявление материалистичного такого состояния. But by Gurudev's mercy, he opened our hearts with the torchlight of knowledge of what is real intimate relation,
That means coloring our hearts with the moods of the Brajvasis, with Gurudev, who is a mantra of Srimati Radhika, Param Gurudev. Let them color our hearts with their love and let us be open for many, many colors to come and to reveal that we feel who we really are in our spiritual identity and come close to those who are living in their citadel. Посмотрите, как Гурудев вот этим факелом знания, он очистил нас от этой скверны, от неверных вот этих установок, он раскрыл наши сердца и дал нам понимание того, что вот этот праздник Холи — это возможность того, чтобы наши сердца окрасить разными красками, да, эмоций. То есть он раскрыл наши эмоции, он раскрыл нашу вот эту природу, да, и желание принимать эти эмоции и этими красками он благословляет нас, чтобы мы исполнились всеми этими различными эмоциональными настроениями духовными и обрели нашу седадеху, обрели нашу истинную сущность. We are so lucky if we can accept the colors of love from those who are fully in love. И мы очень удачливы, если мы будем способны принять эти краски любви от тех, кто уже раскрашен этими красками, имеет их, чтобы они нас, да, покрасили этими красками любви. If we can stay close to these colors of love, those, like to our Gurudev, who is fully realized in their spiritual identity, in their service to Srimati Radhika, then these colors can also come in my heart. And these feelings, and I'm sitting close to them, listening, and also start feeling my own identity, my own seva, my own relationship. И подобно тому, как тот, кто во время этого праздника ходит и всех раскрашивает, да, у него есть вот эти краски, и он ходит и всех раскрашивает, да, имя. Таким же образом вот эти вайшнавы, Гурудев, который является полностью, живет в своей сварупе, в своей седадехе, он просто сидя рядом с ним, наши сердца могут окрашиваться, да, его эмоциями, как вот краской, как он бы нас окрасил этой краской. I am praying for this today and I am very thankful that Gurudev is giving me opportunity to always be close, sit close, and learn also how to listen in the heart and feel the feelings that he is transmitting mercifully also into my dry heart, so that the colors of love can shine more and more, and realizations and melting of the heart can come. Я в этот замечательный праздник, в этот праздничный день молюсь о том, чтобы Гурудев дал нам эту милость и позволил нам почувствовать все эти духовные переживания его, да, чтобы растопить наши сердца, подобные камню, наши чёрствые сердца и окрасить их яркие краски любви. Вот это моя молитва на сегодня. Sorry. И я благодарю его, что он позволяет мне быть настолько близкой с ним, да, что он держит меня рядом, потому что это моя возможность чувствовать больше от него и принимать эту милость и вот топить свое сердце. And in Vrindavan sometimes Gurudev is chastising us, don't hide from the colors. Give and share your colors and also receive colors. And that's also the meaning of Vasant Panchami, that this yellow, beautiful color may come in our heart. And also we are sharing this with each other in the form of the beautiful colors in the faces. And we are touching each other lovingly with the colors of this love of Srimati Radhika and her maidservant. And also, of course, of Gauranga Mahaprabhu's love, who's giving us the spirit. И Гурудев, он нас все время, когда мы в Мунгер Мандире были, он все время говорил, что вы, говорит, не прячьтесь от красок, ну, не отсиживайтесь, да, вы идите и
принимайте эти краски, да, не прячьтесь, и сами обязательно, говорит, красьте других, потому что это тоже такая аллегория, да, что мы хотим принимать эти чувства духовные в свое сердце, чтобы наши сердца окрашивались, но мы должны делиться этим, мы должны помогать других окрашивать тоже этой прекрасной желтой краской любви Радики и Гауранги Махапрабху. This is the meaning of Anurag. And Srimati Radhika, we will also hear later on maybe, how she is an ocean of Anurag. This is exchange of feelings. It's not one-sided that one person says, oh, I love you, and there's nothing coming back. Srimati Radhika is an ocean of Anurag. She's always reciprocating and giving the feelings that we need to progress in our spiritual life and in our relationships. И здесь, в этом стихе, будет дальше говориться, что Радика является океаном Анураги. А Анурага — это взаимный процесс. То есть это не то, что любовь с одной стороны, что вот та Радика, да, я тебя люблю, ну, с нашей стороны, но это и ответ от нее. То есть это любовный процесс с обеих сторон. Запрос и ответ. Поэтому она является океаном Анураги. I am just a fool and a beginner in all of this. I would like to listen also from Gopinath, who has much more realization on the mercy of our Param Gurudev in the colors of Anurag. And on the special day, I would also like to ask Gopinath to share something. И Сунити говорит, что я, говорит, в этом, ну, начинающая, и в этот особенный день я хотела бы попросить Гопинатха, у кого значительно больше реализаций по поводу Радха Говинда, да, с Бабаджи Махараджи, его милости, да, чтобы он поделился с нами своими чувствами, да, и мыслями, что он сегодня ощущает. Yes, please. Radhe. Sorry, but Gopinath now is busy. So Gopinath сейчас ушел. So I think for the next minimum 20 minutes he will be busy. So, он ушел на 20 минут. Yes. Yeah, he's busy with Gurudev obviously, but he's not here, okay. So he cannot answer. Well, we are lucky that we hear this and be anyway together with you, all of them. There, right? Very lucky. И нам повезло, что мы сейчас находимся в этой, да, посреди этого празднования, потому что Гопинат, он сейчас, ну, поскольку праздник Мунгер Мандири, он сейчас занят севой и говорит, ну, говорят, что в ближайшие 20 минут он будет что-то делать. Ну, может быть, потом он придет уже и поделится с нами. I just can say that all the mercy that comes from Gurudev is the mercy of Srila Radha Govinda Das Babaji. Я хотела сказать о том, что вся милость, которая идет нам от Гурудева, что это вся милость Шрила Радхи Говинда Дас Бабаджи Махараджа. And also, like, we can say all the mercy that comes from our Srila Gurudev Narayan Maharaj comes from Srila Prabhupada or from Bhakti Pragyan Keshava Maharaj. И также можно сказать, что милость, которую раздавал всем Шрила Нараяна Госвами Махарадж, что она пришла к нему через Шрилу Прабхупаду, Шрилу Бхактисиддханту Сарасвати или Шрилу Кешаву Госвами Махараджа. And I know that even though my Gurudev Нараяна Махарадж, he told me that I am a Radha Dasi, the realizations on that were very meager and like zero almost. Шрила Гурудев told you. Sure, but I got Okay.
И Сунити говорит, что когда она получала инициацию, что Шрила Нараяна Махарадж сказал ей, что повтори, да, что я Радха Даси. Говорит, но тогда у меня вообще, ну как бы, совсем была крохотулечка каких-то вот настроений подобных. Because I was very inexperienced in Raganuga Bhakti and what it means, and it was like a whole new area of Bhakti in my life. Потому что Рагануга Бхакти это была для меня совсем новая какая-то непознанная вещь, с которой понятие, да, реальность, с которой я до этого не сталкивалась, что-то новое в моей жизни. But by his mercy he guided me further and is guiding me also through our dear Gurudev Sadhu Maharaj. And I get so much mercy just sitting close in Vrindavan and feeling the connection of his Gurudev, of our Param Gurudev, and not being in duality about the gurus, because the Akanda Guru Tattva is just guiding us so we can reach our goal in our spiritual identity as a Dasi of Shimandana. И потом я чувствовала, да, как Шрила Нараяна Махарадж, он привел меня дальше к Саду Махараджу. И сидя рядом с ним, я всеми, да, всей душой ощущала это единство гуру, да, я не делила, я видела эту мистерию Аканда Гуру Таттвы, как они все едины, ведя нас на пути вот к конечной цели. That is important to understand that we are not separated when we are like considering our spiritual development. We always need ongoing living inspiration. И нужно понимать, что не нужно делить и разделять, потому что на нашем духовном пути нам всегда нужна вот эта непрерывность, вдохновение для того, чтобы совершать баджан. I was so lucky that also because my husband is disciple of Sadhu Maharaj, it was clear for me that I have to take deep, deep shelter, and I wanted to go very close to realize what is meaning of Manjari Bhav and Radha Dasa Dasi. И поскольку мой супруг является учеником Саду Махараджи, я поняла, что мне нужно очень, очень близко познакомиться, да, с этой концепцией Радха Дасьям и очень глубоко, да, занырнуть в эту тему для того, чтобы себя ощутить, наконец, это настроение в полной мере. And Baba is writing here, we have to sit close by and listen. И в комментарии Бабаджи Махарадж говорит о том, что нам нужно сидеть очень-очень близко и слушать. We have to sit close by and listen to them, how are they doing their bhajan, how are they speaking with their Guru Devi, with their Guru Manjari. Нам нужно сидеть очень-очень близко к нашим учителям и слушать, как они совершают баджан, как они разговаривают со своей Гуру Деви. And the sound vibration of their love and the colorings of their heart can come in my heart, and I can also start listening. Who am I? Who am I in this whole service to Srimati Radhika? What is my service? What is my color? What is my dress? And be eager for this. И только при условии того, что мы сидим рядом с такими вайшнавами, которые уже, да, общаются со своими гурудеви прямо вот рядом с нами, да, находятся в баджане, в этой упасане, мы можем понять, эти их чувства могут приходить и к нам, и мы можем понимать, а какой мой цвет, а какая моя одежда, что я вообще могу делать в этой духовной реальности, как я могу там служить. И главное, что нам может прийти просто вот желание этого, жажда к этому. So, and then also slowly be more convinced and be in this nishta, this guru nishta. The guru is Srimati Radhika's
maidservant that is helping me to come in Swarup Nishta, Ishta Nishta, to realize that really I belong to Srimati Radhika. I am hers. And let me serve her. Let me fully, fully surrender to that service and to realizing that I have nothing more important, to realize that I am her Dasi, and what is my service, how can I serve? И находясь рядом с ними, нам может прийти эта ништха, да, то есть в общении с такими вайшнавами, с такими учителями, мы можем прийти к состоянию ништхи, к состоянию ишта-ништхи. И определиться, да, со своим иштадевом и захотеть, да, вот, определенного служения, то есть прийти к этой концепции, а какое именно служение я хочу совершать. So first is the guru nishtha, then the ishta nishtha, and the swarup nishtha. То есть мы можем прийти к гуру ништхи, потом ишта ништха, потом сварупа ништха. And like this we can develop our selves, our spiritual identity. И только тогда мы можем развить свое истинное я, свою духовную идентичность. Okay, I will continue reading now. Mm-hmm. And I hope that the ceremonies and the bhajan in Vrindavan is going on nicely, and then that Gurudev also will speak a little bit to us later. I think they are now just taking prasad. И сейчас идет праздник в Мангер-Мандире, прошла церемония, сейчас все вкушают прасад, поэтому я продолжу читать и надеюсь, что Гурудев, он присоединится после прасада уже скоро и тоже поделится, да, тоже с нами, тоже нам скажет, да, расскажет. Now that Sripad has returned to his sadhaka consciousness, he feels great separation from Swamini and prays that she will be revealed within his heart once again. Сейчас Шипада вернулся в свое сознание садаки и ощущает великую разлуку со Свамини, молит о том, чтобы она проявилась в его сердце хотя бы однажды. It is as if Ishvari, Shrimati Radhika, plays hide and seek with her maidservant. Это подобно игре Ишвари Радики в прятки, которую она играет со своими служанками. Sometimes she shows the sweetness of her form, attributes and pastimes. Иногда она withdraws this vision. Иногда она проявляет сладость своей формы, качеств и игр, а иногда она лишает их этого видения. Sorry, Suniti, here's the question. Now the festival is over? No, they are doing festivals. They had just the puja. When our video opened, we could see kirtan and puja. And I think now they are taking prasad. Now Gurudev is taking prasad. And because devotees, they're asking where can they see what's going on in Munger Mandir. I think in Facebook, right? Streams? Yes, maybe in Facebook and also in Radha Dasyam. I saw they are posting some pictures and probably they will send some videos. And I am sure that also now, just now, they will come. Значит, по поводу фестиваля, он сейчас уже, пуджа прошла, сейчас все вкушают прасад. Обычно все, что происходит в Мангер-Мандире, все празднования в режиме стрима проходят на Фейсбуке, нужно подписаться на Саду Махараджа в Фейсбук, а также в вайбер-группе Радха Дасьям выкладывают преданные фото, видео со всех празднеств, которые происходят, и, соответственно, можно смотреть и там. То есть можно присоединиться к международному чату Радха Дасьям в вайбере. Sorry. When the devotees are separated from her,
they also see her extraordinary sweet qualities. То есть вот как Радика, да, играет в прятки со своими служанками. Когда преданные разлучены с ней, они все же могут видеть проявление ее необычных качеств. Shri Radha is as beautiful as Sapta Sindhuvati Daritri, the planet Earth with her seven oceans. Shri Radha прекрасна так же, как Сапта Синдувати Дхаритри, планета Земля с ее семью океанами. There are seven oceans in the material world. В материальном мире существует семь океанов. Means they are visible and also non-visible, no? On the subtle platform and also in materialized form. А это океаны на тонком плане и на грубом плане. One of salt. Соленой воды. One of sugar cane juice. Один сладкого сока тростника. One of wine. Один винный океан. One of clarified butter. Один расплавленного масла. One of yogurt. Один йогурта. One of milk. Один молока. And one of sweet water. И один океан сладкой воды. Shri Radha's cleverness, anurag, affection, compassion, elegance, forms and pastimes are compared with these seven oceans in opposite order. Разумность Радики, ее анурага, привязанность, сострадание, изящество, формы и игры сравнены с этими семью океанами. Shrimati Radhika is a Vaidakta Sindhu, an ocean of cleverness. Shrimati Radhika является Vaidakta Sindhu, океан искусности, разумности. She has learned in the science of taste. Она является знающей в искусстве вкусов. Науки вкусов. She even teaches Rasika Shekara, the king of relishes, Sri Krishna, expertise in the erotic mellow. Она даже учит самого Расика Шекхару, царя наслаждающихся Шри Кришну, искусности в эротических науках. Sri Krishna himself admits in Chaitanya Charitamrita. Сам Шри Кришна признает это в Чайтанье Чаритамрите. Радикара према гуру ами шишья нат сада амана нанритье начае утва. Radhika's love is the teacher and I am the dancing pupil. Любовь Радики — учитель танца, а я просто ученик. She always causes me to dance different wonderful dances. И она всегда заставляет меня танцевать различные удивительные танцы. So I always have learned from our guru that Shrimatika Radhika, she is Rasa Sar. She is the container of all rasa, of all the mellows of love. И от Гурудева, от Саду Махараджа, я узнала, что Радика — это раса сар, это вместилище всей расы, всех любовных вкусов. When we go to Radhakund, we can see that there is this connection between Radhakund and Shyamakund, this called Sangam. It's one little temple in the middle of them, and there the water is going from Radhakund to Shyamakund in an underway, in the like an understream of Radhakund.
И когда мы приходим на Радха-кунду, мы видим, что между Радха-кундой и Шьяма-кундой есть такое место пограничное, которое называется Сангам. Там еще маленький храм находится. И вот по внутренним течениям вода из Радха-кунды всегда перетекает в Шьяма-кунду. So that is the sar. Shrimati Radhika is the essence or the origin of all the feelings that Krishna wants to taste. Поэтому Радика является этим бесконечным источником всей расы, всех вкусов, которые Кришна только может пожелать вкусить. She is teaching him. That's his Rashika, Rasika Shekara. He is the one who tastes the love of all his devotees. И Кришна является Расика Шекаром, тем, кто жаждет вкушает различные вкусы, которые предлагает ему преданные. And in Chaitanya Charitamrita, Krishna is admitting that she is his guru. И в Чайтанья Чаритамрите Кришна признает, что она его гуру. She is his teacher in all these love affairs and also in tasting the deepest feelings, because she is the one that has the deepest feelings. That's why you Gauranga, right? Sorry, can you repeat, please? I said that Srimati Radhika, she is the deepest container of all the deepest feelings, and she is teaching Krishna how the deep feelings of love taste. И Радика является глубоким вместилищем всех вкусов, и она учит Кришну понимать, что такое вкус, что такое глубина. Because Krishna's love is good, but he cannot compare, he cannot dream about how deep is her love. Любовь к Кришне очень сильна и хороша, в этом нет сомнений, но он даже помыслить не может и понять, насколько же глубока любовь самой Радики. And why is it? Because he has to love many, he has many obligations. He has to make all of these devotees happy. He will make happy to Mother Yashoda, to his cowherd boys. He has to make happy to all the gopis, all his devotees, not only in Vrindavan, but everywhere, in the whole planet, in the whole universe, in all the universes. Почему так происходит? Потому что Кришна, он, у него очень много тех, кому он должен ответить на их любовь. У него очень много преданных в различных настроениях и в духовном мире, и везде, и по всем-всем планетарным, как сказать, системам и вселенным. У него очень много тех, с кем он этой любовью делится. So we could say that Krishna's love is like divided. He has to make them all happy, but Srimati Radhika's love is one-pointed. She only is loving him, and this is her only service. И почему любовь к Кришне, она другая, да? Потому что он делит ее на всех. И она поэтому может считаться не такой сильной на многих, да? Но Радика абсолютно однонаправленная, абсолютно сосредоточена на нем, поэтому любовь ее просто не имеет сравнения, насколько она сильна. And this intensity is so strong that even when she is looking at him with her sidelong glance, the Radha Kripa Kataksha that we are praying, this is her sidelong glance. Is so powerful that Krishna is losing himself, and we know all the verses also. We have heard that many times from our Gurudev, that how Krishna is losing his flute, his claws are coming loosening, and he is fainting. He gets this concentrated Kripa Kataksha, the merciful sidelong glance of Srimati Radhika. И любовь Радики настолько могущественна и сильна, что один взгляд из уголка глаз делает так, что вот мы читали, да, в стихах, которые были до этого, эффект от ее мимолетно брошенного взгляда из уголков глаз. Кришна, он застывает, он теряет флейту,
с него спадает корона, его желтые одежды сползают, да, с него, и он даже падает без чувств, потому что в этом взгляде, брошенном из уголков глаз, находится концентрированная ее любовь. So we are also praying for the sidelong glance that Srimati Radhika will accept us in her group, in her teaching, in her maidservants school, so to say. И мы тоже жаждем такой милости, мы жаждем ее взгляда из уголка глаз, чтобы она этим взглядом пригласила нас в школу ее служанок, одарила нас этой милостью, одарила этим взглядом. And they are doing this for us. Just when I was now in Vrindavan, Gurudev was always very close to his tears. And he explained that the Radha and Mohan and Radha and Krishna, they are also playing this to invite us to take part in this. И когда я вот эти месяцы проводила во Вриндаване, недавно совсем с Гурудевом, то я видела, как его глаза множество раз наполнялись слезами, когда он объяснял нам, что вот эти игры, которые проводят Радха и Мохан, Радха и Кришна, они для того, чтобы нас пригласить, нас заинтересовать и пригласить поучаствовать в этих играх. Because we are all these souls here in these bodies who are longing for this eternal love and this unconditional love. Потому что каждый из нас, все мы на этой планете, все обусловленные души жаждут по-настоящему лишь одного. Мы ищем любви и беспричинной любви, да, вечной любви. And especially also we have come to this planet Earth, where they have not been so long ago, especially Lord Chaitanya and Lord Nityananda, they were only here 500-600 years ago. Но смотрите, как мы удачливы. Вот мы спустились на эту планету Земля, но всего лишь 500-600 лет назад здесь присутствовал сам Господь Чайтанья и Нитьянанда Прабху. And they are inviting us because they are like, who are they, Lord Chaitanya and Lord Nityananda? Lord Chaitanya is Radha and Krishna, and mostly it is Srimati Radhika's mood and her lavanya, her color that is coming through, that is her loving mood that Krishna wants to taste. And Nityananda is Srimati is Ananga Manjari. И кто эти Гауранга и Нитьянанда, которые приходили так недавно? Гауранга — это Рада Кришна обычно, да, говорят, но больше это Радхика, потому что вот этот золотой цвет, которым светился Махапрабху, это лаванья, это любовь. Это любовь Радики, которая от нее исходит. А Нитьянанда Прабху — это сама Шримати Ананга Манджари. And of course, they are having their own lilas. They are fully absorbed in their own bliss when they are coming here. But they come here for us. И несомненно, что они пришли сюда по своим внутренним причинам, по личным, для того, чтобы изведать это блаженство. Но несомненно, что они пришли сюда и для нас. They are inviting us. You want to come and play with us? Они пришли, как будто нам говорят, вы не хотите ли пойти с нами и принять участие в этих играх, поиграть с нами? We have a very beautiful play, and we are always with flowers. We are in the beautiful garden of Vrindavan, and we can open your heart. We can even make you desire to come, even if you don't have such a strong desire. И они говорят, что смотрите, наши сады Вриндавана так прекрасны, у нас так много цветов. Мы приглашаем тех, кто хочет, мы откроем ваши сердца для того, чтобы вы могли к нам присоединиться. И даже если вы не хотите, мы сотворим это желание в ваших сердцах, чтобы вы захотели и присоединились к нам. You know, this is for my realization the greatest blessings that we have when we visit our Gurudev in Vrindavan. И моя реализация — это то, что мы обретаем наивысшее благословение, когда мы посещаем нашего Гурудева во Вриндаване. It is the multiplication of desires. Что это за благословение, когда мы его посещаем? Это умножение во много раз этого желания.
when we are here in our, you know, different homes in different countries, they have a desire to grow, and there's always some feeling that it should be more. Потому что, находясь, вот каждый из нас находится в своем доме, где-то в разных странах, и у нас, конечно, есть желание внутри, какая-то жажда, но мы всегда хотим больше и больше и больше. And why? Because we want to realize our eternal position. We want to realize our relationship to Shrimati Radhika in her service to Krishna. Почему у нас есть это желание? Потому что мы хотим осознать нашу вечную природу, да, наш образ, и видеть Радику, и как она служит Кришне. And going to Vrindavan and sitting close by, like it is said here in this Upasana mood, that, oh, let me sit close and let me listen and let me receive. И мы, зачем нам ехать во Вриндаван? Для того, чтобы сесть рядом. Сесть рядом с таким, с такой осознавшей себя личностью, вот как здесь сказано, да, упасана, это сидеть близко, и для того, чтобы ощутить его, эту жажду его, чувство его. Yeah, then we can get something of the dust of prema that are coming with every word coming out of every pore, every little piece of prasadam. There's so much prema, so much divine love of Shrimati Radhika that Buddha gives. Now he's there, Jai Gurudev. И потому что Гурудев, он когда сидит, он полностью реализованная душа, и вот все его слова, все, что он говорит, вот эти просадам он делится, это все как пыль према, как пыль со стоп радики, это может прийти к нам. Джай Гурудев. Рада, рада, Баба. Джай Гурудев. Рада, рада. Lead donation. Prasadam. Start from that one, Baba Radhara Sudhaniti. That again, line. Which line, Gurudev? What you are starting from the motherly love. Okay. Yes. Еще раз говорит, повтори этот стих. When Shri Radha, who is an ocean of cleverness, an ocean of anuraga rasa, an ocean of motherly affection, an ocean of very deep compassion, an ocean of elegance, an ocean of nectar, ocean of glistening transcendental forms, and an ocean of labor manifest in my heart. Motherly love. What is motherly love? Океан материнской привязанности. Что такое материнская привязанность? Motherly love is not happening without breastfeeding. Материнская любовь не случится, если не будет этапа кормления грудью малыша. Right or not? Right, right. I'm a baby, born baby in my Raga Bhakti. How I will grow without the breastfeeding of mother? Я как новорожденный младенец в этой Рага Бхакти. Как же я смогу укрепиться и расти без того, чтобы мама кормила меня молоком? I just born. I have no idea of this. I am so innocent that I am totally foolish to find out my food from you, Mama. I forbid to find out my food, Mama. I don't know what to do. I am very thirsty. I don't know where is my food. Я только что родился, я настолько невежественный, настолько еще невинный и глупый, что я даже не знаю, где моя еда. Мне так хочется пить, но я не знаю, где мне достать еду. Мама, пожалуйста, помоги мне и подскажи, где моя еда, где мое питание. And what mama does?
he put his breath in the near to the mouth of the baby. Что тогда делает любая мама? Она берет малыша на руки, и она сама его подносит к груди очень близко. After baby don't know what is this. What is this? What mama is doing? Then she put one drop of milk from the breast in the mouth of the baby. И ребенок он не знает, да, где ему достать пищу, но мама его подносит к груди и она капает капельку молока ему на губы. Baby no understand what is this milk. Ребенок не понимает, что это за молоко. Again she put one drop again. И она опять капает еще. And she put the nipple in the mouth. А если он все еще продолжает не брать грудь, тогда она, ну, ему помогает в этом. And then baby understands this is my food. This и тогда then I can so much thirsty, no drinking anything, I can drink. И тогда ребенок понимает, что вот моя, вот молоко, да, вот моя пища. Я был такой, у меня была такая жажда, и теперь я могу напиться молока. И он начинает пить молоко. Благодаря молоку он начинает расти. This is the of my son, вот это настроение в Ацали, мы с вами, не Радики. And when we grow, baby, when they will eat, they will do kaka. Когда малыш... baby. И когда малыш растет, он питается, да, он ест, и он так же, как он, да, поглощает пищу, так же она из него выходит. То есть он и писается, и какается. And she clean without understanding is a dirty thing. She clean and again put the powder and fresh. What you said? Napkin. А, diaper. И мама не воспринимает, когда ее ребенок грязный, да, когда он описился или еще что-то. Она его чистит и опять ему свежие пеленки надевает. So we also do so many mistakes, but she never said to others, even to his husband, how many times he do kaka and pee-pee. And she do on and on. И смотрите, мы таким же образом совершаем так много оплошностей, но мама, она даже отцу не рассказывает, сколько ребенок ее, да, обделался, сколько он там наделал. То есть она даже это в тайне хранит. After knowing that raga is important, after we do mistakes. And that mother is always trying to double up our mistakes. This is the vatsalya. И даже после того, как мы узнаем о пути Рагануга Бхакти и пытаемся по нему идти, мы совершаем множество ошибок и промахов, но посмотрите на материнскую любовь, на природу материнской любви Радики. Она не принимает во внимание этих ошибок, она помогает нам очиститься и дальше двигаться. And the spiritual growth happening only with this way. Духовное развитие только так происходит. Мы обусловлены. We are a conditioned soul. We have to do mistakes because our condition and marginal and independent nature is a natural.
Для нас естественно совершать ошибки, потому что наша природа пограничная, она независимая и она обусловленная, поэтому совершать ошибки — это, к сожалению, для нас естественная вещь. Similar love, what we give to the babies to feel this vatsalya of my song, Radhika. Understand? И подобно детям, которые получают родительскую любовь, также и с вами, не Радика, она с родительской любовью относится ко всем нам. So, Manjari always decorate the breast of Radhika. Why is coming? Acharyas are writing. И посмотрите, Манджари, они украшают, они занимаются украшением груди с вами, не Радики. Посмотрите, об этом пишут Ачарьи в своих книгах. To remember your vatsalya. Они, украшая ее грудь, они памятуют о ее ватсалье. What you grow in your life spiritually because of vatsalya of Radharani. Почему мы можем расти на нашем духовном пути только благодаря настроению ватсалии Радхики? Understand? When Sunidhi read, which I have too much thing to do because of my health situation and I committed to Diksha work. So and Gurudev, one small question. And Radhika, she is not saying about our mistakes even to Krishna, right? Mother said mistake of child. He said, my child is the best. So many mothers, many mothers are sitting here. Who is telling that my child is bad and that anything if he is a bad for mother eyes is the best. Я спросила, говорю, Гурудев, что вот вы сказали, что Радика, она даже Кришне не говорит о наших вот этих промахах, да, как мы обделываемся на нашем пути. И Гурудев говорит, конечно, но это же природа матери. Ни одна мама не скажет, что ее ребенок он что-то сделал такое плохое, что он грязный, там недостойный, какой-то плохой. Для любой мамы ее ребенок самый лучший. Are what you say, mama quality. She cannot forget her baby. Посмотрите на качество мамы, она ни на секунду не может забыть своего ребенка. Baby cannot recognize his father when up to 6 months. She not recognize even to go to father, only mama. А посмотрите на ребенка, насколько он к маме привязан. Он даже к отцу не хочет идти, даже отца иногда не узнает и не хочет идти, а только к маме на ручке. If you just ask, you want to go to mama, papa, she will run from. Да. У любого ребенка спросите, ты к кому хочешь пойти, к маме или к папе? Любой ребенок, конечно, к маме побежит. Мама. You see, anyone, Sammy, you no, all no. Yes. When we start, Papa convinced to bring out and showing the material world, and when we go out in material world and we bless with material grains, then we confuse. Till we are pure, breastfeeding time, nobody want to leave mama, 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 only mama. Такая аналогия, да, Гурудев говорит, что вот как мы Бога, да, забываем, когда
вырастаем. Также ребенок, когда он на грудном питании, он питается одним молоком, для него только мама, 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 да, только любовь. Но когда он начинает вкушать пищу этого мира, эти, ну да, зерновые, то все, он выходит вот уже в мир, уже обуславливается эго, для него уже отец, да, вот как-то больше. Gurudev, can you share something about of Radha Govindadas Babaji of Param Gurudev? Yes, also like your mama. We do mistakes, you see, never take care. Again, she want to dump them. Again, she want to dump them. И Сунити спросила, говорит, Гурудев, вы можете поделиться, сказать что-то по поводу Авирбавы вот, вашего Гурудева? Он сказал, да, у него абсолютно была такая же материнская природа, как мама, которая не обращает внимания на ошибки ребенка, на его несовершенство, а только помогает ему, помогает, помогает всегда. Это красота Рададаси. At the same time, the mama, if the girl's sleeper becomes same, means the mama also give the friendly love to baby. Мама ребенку также дают и такие дружеские, дружеское общение, как на равных. In material life, I say. Это в материальном мире. She become little young, then she start teaching how to live with material life. Когда ребенок подрастает, она начинает учить, как жить в этом материальном мире. Feeding also and how to be friendly behavior also. Она кормит и учит такому дружескому поведению. So that is the nature of mother. Такова природа матери. And the spiritual life is divine. So this mama is teaching the day we born in our spiritual way of life, Raga Bhakti. She starts helping us and developing us. How you can increase your raga prema, raga, anurag prema. И когда мы рождаемся, в этой реальности рага бхакти, Радика, как мама, начинает нас взращивать. This is the mercy of Radha, my son. Это рага, анурага, это милость моя с вами. I'm mama. And Gurudev is also mama. Because mama, he did learn from the mama, so nature become mama. So male identification is not there. И посмотрите, Гурудев тоже имеет природу мамы. Нет никакой идентификации с мужской природой. Потому что почему он имеет природу мамы? Потому что он учится у наивысшей матери. Да? He not take mistake. Why? Because mama never take mistake. Он не принимает никаких ошибок своих учеников. Почему? Потому что мама не принимает ошибок своих детей. Baby will come to fight with mother. Если ребенок придет, сражаться с мамой, then you see mother become very quiet to live with that. And slowly, sorry. And mama listening, not fighting with baby. And slowly she explained how to come out from that, this nature. Mm. All she did. And this way our spiritual master, if you go and fight, he will not say anything. Yes, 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 yes. Okay, okay.
And then he will try to find out how to bring you out from this suffering. И если ребенок придет сражаться со своей мамой, то мама никогда с ним драться не будет. То есть она, ну вот, она будет говорить «да, да, конечно», и будет с ним соглашаться, и потихонечку будет его наставлять. И также, если кто-то придет сражаться со своим гуру, то Гурудев никогда не войдет в полемику. Он скажет «да, да», он будет соглашаться, но постепенно он будет, он найдет путь, чтобы вывести ученика из такого состояния. If you not feel the real love from mama, you can feel with your mama, and that is your Radha Dasi Guru. Если вы не испытали настоящих отношений теплых со своей мамой, то вы можете испытать их в отношении со своим гуру, потому что он связан с мамой, он тоже имеет материнское настроение. You go to them. Your Radha Dasi, who really is took the shelter, and go and fight on, check to him. Попробуйте испытать своего гуру, только найдите настоящего, который утвержден в настроении Радха Даси. Вот придите к нему и попытайтесь с ним поконфликтовать. Проверьте его. Гурудев еще, когда он пришел, он сказал, что я прошу прощения, у нас очень сейчас мало времени, большой очень праздник, и у него, по-моему, то ли инициация, он сказал им еще что-то, говорит, очень много сейчас вот, забот. Очень много кто приходит. Поэтому он сказал, Сунити поблагодарил, что она читала. Прасад пана ہے ابھی آرتی کے بعد بیٹھو یا آرتی کر کے اور سب آنند ہے بیٹھو تم میں بیٹھو تو بیٹھ جاؤ چیئر خان پر سنو بیٹھو یہ Елена Махиня, мы не успеем один вопросик, можно задать? Нет? Ну, я не знаю. Просто Гурудев сейчас сказал, что у них там очень сейчас много всего. Вот, ну, может быть, маленький вопросик, да? Не знаю, надо спросить. Вот по стиху. Спросите, пожалуйста, Рады-Рады. Гурудев, Радха Говинда has a question. Do you have a time to answer? Very much. I've only time for answer. Да, говорит, есть ответ, есть время на ответ. Какой вопрос? Acha. Thank you. Говинда Махини, вот мы, я потому что читала Сунити, матушка, да, вот она славила океан, да, океаны Радхики, ее качеств, ее искусности, ее совершенств, и говорится, что она, то есть помните последнее предложение, что Кришна говорит, любовь Радхики – это учитель танца, она просто ученик, я всегда она заставляет меня танцевать. То есть, да, она как бы искуснее Кришны, да, она океан искусственности. И затем просто я абзац дочитал до конца, и там говорится, что она искусна в играх, даже в игре кости, она более разумна, у нее имеет более сильный разум. Да, и вот в связи с этим мой как бы маленький вопрос. Ну, то есть она, получается, что вот в любовных этих играх, ну, такие как игра в кости, да, какие-то там прятки, она никогда не проигрывает, она всегда выигрывает. Это вопрос, да? Рады, рады. Да. Окей. Okay. Гурудев, рады. Радха Говинда, he has a question on this verse we had just read. Here in this verse it is said that Radhika is the ocean of cleverness. Vaidagdhya Sindhu, and she is more clever than Krishna, right? Because here it is said that she is like a dance teacher, and he is like a pupil. One slowly, ocean of cleverness is one word. So how she is clever? He had to take care of the baby.
And one side, naughty Krishna also, means he's not easy to manage. He's not ready to leave 1 minute to him. So this is not, you feel cleverness. It's not clever for mama that how she managed that time to the baby and to his husband. You not see that lover? Topmost clever. Topmost. How she is clever to balance both sides at the same moment. Baby is more important for him, but at the same time his father is also more important. His lover is also more important. What is the word? Clever. No, only clever, not. Vaidakya. Line. Line. Yes, Vaidakya. I need a Hindi word. Vaidakya Sindhu. Vaidakya. Is the ocean of cleverness. Yeah. И Гурудев говорит, он даже, да, недослушал, он говорит, как ты можешь сомневаться, что она разумная, да, что она наивысшей степени разумная? Посмотри, как она уравновешивает, одновременно, да, жонглирует вот этими двумя своими, ну, как бы обязанностями, да, как мама. Вот она должна заботиться о ребенке, для нее это, ну, это наивысший, да, приоритет. Но с другой стороны, она заботится о своем муже, для нее это тоже высший приоритет. И Радика, она всецело любит Кришну и сосредоточена на нем, но она также ухаживает за теми, кто у нее принял прибежище. Она этим, ну, это наивысшая просто степень разумности, как она балансирует эти две сферы. You manage only lover is not cleverness. But you manage at the same time. Ocean of cleverness. Ocean. Почему она океан разумности? Почему она океан разумности? Потому что только быть занятым своим возлюбленным — это не, ну, не, не океан разумности. Но она уравновешивает эти две сферы, отдавая одинаково сильное вот это внимание и своим как бы деткам, да, тем, кому она помогает развиваться, и своему возлюбленному, которого вообще нельзя оставлять одного, потому что он очень беспокойный, да, он как слон сумасшедший, за ним надо всегда следить. He's a supreme naughty. Supreme naughty. Потому что Кришна, он, да, как в наивысшей степени, да, кто, хулиган, да, непоседливый. Forward, supreme personality, supreme naughty. Он верховная личность, да, он верховная личность, он верховность в наивысшей степени непоседливый и такой хулиган. And 100 babies at the same time. И в то же время у нее миллион этих деток, за которыми нужно кого растить и приглядывать и мыть. Представляете, насколько она океан вот этой вайдагди, искусности и разумности. Джай, джай. Yes. Ача. Вообще, знаешь, да? Ача, баба, рады-рады, свит, свит катха. I love you. Какие тут сомнения, видите, как он, little, какие тут сомнения, говорит, могут быть. Ача. Thank you, баба, рады-рады. Another word. Other you read again this line. Many things are. Говорит, еще раз прочитай, там еще есть очень глубокая вещь. This bird is Naran, Anantas Babaji. You have to go every word very deep. Then you can relish that meaning of that, behind meaning of that, Pargya Bhav. Behind of meaning you have to go to relish. Говорит, что читая такие строки, такого типа произведения, нужно в каждое слово буквально заныривать, потому что каждое слово — это паракия книги, это книги с множеством значений, и нужно читать их очень медленно, вдумчиво, для того, чтобы проникать в самую суть этих слов. Yeah, this is so beautiful. It's supreme beautiful. He is supreme, attractive,
is supreme in everything. So Prabhupada is the supreme personality of God. He's supreme in all actions, yeah, all action behavior. Supreme in dancing. Supreme in attracting to the gopis. He's the supreme. Посмотрите на Кришну, его называют Верховная Личность. Почему? Потому что он в верховной степени, он в наивысшей степени прекрасен, он в наивысшей степени разумен, он в наивысшей степени очарователен, он все в наивысшей степени. Все, что он делает, все это ну, совершенно в наивысшей степени. Также он и хулиганит в наивысшей степени, и непоседлив он в наивысшей степени. Поэтому, говорит, он верховная личность в этом. So beautiful. Other what is there? Read a full line again. Весь стих, говорит, прочитай. An ocean of cleverness. This means rasa panditya, Guru. She's learned in the science of taste. She is learned science of taste at the same moment two rasas he radhika. Посмотрите, здесь написано раса пандитья, что радика раса пандита. Она обучена науке вкуса. Гурудев говорит, посмотрите, как она жонглирует одновременно вот этими двумя расами разными. One person, one relishment can do. Mother can relish only with the babies, but the pandit. She's the master, so she can balance both rasa at the same time. You know this. Посмотрите, то есть мама, она может вкушать только одну расу, то есть для нас доступно сосредоточение на одной расе, но Радика, она уравновешивает самым удивительным образом обе этих расы, и она в этом непревзойденный мастер, поэтому ее называют раса пандит. আপনার শরীর আছে তো আর বলছে বউ গেছে হলো ভালো এই ব্যাপার ঠিক আছে আরতি পরে আমি তো হয়েছে ঠিক আছে তাও যাচ্ছে দেখুন আছে আমার শরীরটা অসুস্থ আছে ঠিক আছে চল আই টুক আউট হ্যাঁ বিধান что-то еще now we have a big bhandara many people are coming. Сейчас у нас большая бандара, приходят очень многие люди, Мунгермандир. Да-да, что-то. Big Prem Prasad, morning time. Wow. С утра был большой-большой Прем Прасад, распространение Прем Прасада многим-многим. Майо Кати, say, explain about the Прем Прасад. Говорит, расскажи, Майо Шакти, расскажи, говорит, про Прем Прасад. Рады-рады. No, you talk. Нет, нет, ты говори. Yeah, this morning we distribute also like every morning and afternoon Prem Prasad and I had the honor to help. So because tomorrow is my last, so tomorrow I fly back after almost 4 weeks. So I was very happy to help with distributing and there was so big pot of rice and what was the special today? Bundi? Kari pakora, sweet and everybody loves sweet in India, so it cannot be sweet enough. How many distribution? How many?
Maybe I want to, that you translate. Yes. И, значит, мы каждое утро раздаем прем просад, но в сегодняшний день мы раздавали и утром, и уже ближе к полудню. И это были огромные, огромный чан с рисом, потом бунди, это такое, да, блюдо, и покоры, и сладости. То есть и все были просто в восторге, потому что индийцы очень любят сладости. А я поучаствовала в этом, ну, мне выпала честь, да, завтра я уезжаю, поэтому я с двойным счастьем, да, мне удалось послужить, я была очень рада это сделать. About more than 100 people come every day in the morning and then in the afternoon also. So it's incredible. And also today it was very special because Gurudev came also to the Chariot of Love. And yeah, it was... We have a Guru Puja. Yeah, and then Guru Puja started. And yeah, I ran from distributing to the Guru Puja. Yeah. И 100 человек обычно приходят на прем-просад, но сегодня было гораздо больше, и Гурудев сам спустился и подошел к этой тележке любви, да, как мы ее называем, с которой мы распространяем просад. И после этого началась Гуру-пуджа в Мангер-мандире. And you can see how the people are so thankful and full of love, and everybody says Radhe, Radhe, and they are very thankful that we distribute this food every day. И вы бы видели, вы бы видели, насколько вот эти люди, которые каждый день приходят за прем-просадом, насколько они благодарны, насколько они сияют, и они говорят рады-рады, и они, ну, действительно благодарят от души за то, что мы распространяем им просад. So it's very heart-touching and it fills your heart with so much love when you do this seva. So one thing more I want to say. She do one special seva. She's hiding. Ask what was that special. What seva? What is this special seva? Please share with us. Гурудев говорит, у нее есть особая сева, но она говорит и не хочет ее почему-то раскрывать, молчит об этом. Так что вы сами у нее спросите, что за сева. Я спросил. I don't know what you really mean, but perhaps with the children. What you said, then I will say. I had the honor to I talked to Guru. So many guests. All the time, so many guests are coming in. Так много, говорит, гостей приходит. Very difficult. So one day I asked Gurudev, I would like to give something to the children to for prem education. So what do they need? It's still winter or it's still cold, but and I thought about, you know, big socks or big like sock shoes. But then said no, in India the children don't like to wear socks or often they love to be just barefoot. So and also summer or spring will come soon, so we said okay, it's not really useful. So we asked Gurudev and he said that we can give envelope and give the monthly donation for the school, for their school. And Gopika and Ayan, they are checking, they have really a list, and every time when the child comes they make a sign, and also they control that the money comes really for their school, for their education. И я спросила как-то у Гурудева, что я могу сделать для детей Вриндавана, которые участвуют, ну, есть школа, да, у них школа преданных, и долго думали, что это может быть, там носки или что-то, но дети Вриндавана любят ходить босиком, поэтому это оказалось не очень эффективным, и тогда мы решили ежемесячно делать пожертвования в эту школу, которая вот
при Мунгер-Мандире, и преданные следят для того, чтобы все средства расходовались целевым способом. И она спонсировала целый месяц эту школу. Джай! Seven children, and everybody got an envelope with the same amount. And, how much? 500 rupees. So with 500 rupees, one child can have education for 1 month. So it's really beautiful. Yeah. And then they come to here also to get once a week. At the moment, they come every Sunday, and there's a lovely teacher, and she helps them with homework or also for training for the studies. And the children are really different ages, and also the older ones help the younger ones. And it's really beautiful to say and to see. And when there was lockdown, so no school, they came more often, so that they don't lose all their knowledge, you know. So it's really beautiful. It's so sweet. И, значит, как они сделали? Они финансирование на каждого ребенка сделали. То есть конвертик для каждого, у них все учтены. Конвертик для каждого. И вот эта Диди, она сделала пожертвование каждому ребенку по 5000 рупий на обучение каждого ребенка. И они собираются в школе, и также они приходят в Мунгер-Мандир по воскресеньям, с ними занимается учитель. Вот, они все разновозрастные, старшим, младшим помогают. В общем, учатся и помогают учиться своим же младшеньким. And also there you can feel a lot of love between the children, the teacher. So also Gopika and Ayan are also helping a lot. And you feel all this love, and they are so thankful. And Shyamapriya also. And Shyamapriya and Rasalila, they make stitching school. Stitching, you say? Yeah. Stitching school for some girls. And yeah. And they can earn their own money also. If they do some work, then they earn more money also. And really sweet. Yeah. И Гопика и Аяна, они помогают этому, а также Шьямаприя и Расалила открыли для детей школу вышивки, тем самым они учат навыкам вышивания, и дети могут потом зарабатывать сами, если захотят, вот благодаря вышивке. Ну, или шитью. Because children, what you know, when you give them an envelope and with money, for them it's just paper. So we also bought toffees, and they were so happy about the toffee more about than the money. And they started immediately on the toffee. И говорит, когда мы им конверты давали с деньгами, вообще детям все равно на деньги, для них это как бумага. Но когда мы им подарили всем конфеты, они были рады даже больше, чем этим конвертиком. Сразу же начинали лопать эти конфеты. And also some mothers were there, some mothers. And they were so thankful at the end. They were 12 times they were bowing down and radhe. So they feel also that the children are very loved here and helped, you know. Even and I said to them, never forget Radha Mohan. Don't go to the West. Stay in Vrindavan. We come from the West to you. And just pray to Radha Mohan and never forget Radha Mohan. And И также там присутствовали их матери, видели бы вы, как они были благодарны, они постоянно кланялись, да, за то, что мы поддерживаем их детей, они чувствуют, как здесь все любят их детей, желают им блага и развития. И мы этим детям говорили, смотрите, говорит, не надо ехать на Запад, потому что мы вот западные к вам тут приезжаем, потому что у вас тут самая большая ценность, это Радха Мохан, и вы не забывайте его, не променяйте его на вот этот мир, да, даже на западный. Because these children, they grow up here in Vrindavan and they don't know how special this place is. And perhaps they have some ideas, oh, I want to go to the West, you know. And I said, no, please stay where you are. You are so fortunate to be here. And, yeah. Дети, вырастающие во Вриндаване. It's good to start to learn. So it's good that they learn and study. And yeah. И эти дети, которые вырастают во Вриндаване, они, возможно, не понимают величие того места, где они растут. И мы им говорим, да, об этом величии, говорим, что не надо выезжать из такого святого места на Запад. Вот. И мы очень рады, что мы имеем возможность обучать этих детей, давать им образование здесь.
So thanks to Gurudev that he has this wonderful idea for prem education, and that we can help. Гурудев, он основал это прем образование, да, образовательную школу према для детей. Рады, рады. Thank you, Mata. Thank you, Didi. Рады, рады. Thank you, Гурудев. Рады, рады. What I want to say. Еще кое-что хочу сказать. Гора Сундара do one very nice seva here. Мой Гаурасундара здесь совершал очень хорошую севу. This time he came from this temple built up in 1935, and from 1937 I read the minute that was the leaking roof. All roofs are leaking. Нужно понимать, что наш храм, он был построен в 1935 году, и комнаты все с тех пор, они протекали. Все. And he made the fix the roof that it will never leak after 10 years. He fixed it so nicely, you cannot imagine. It's a new roof now. И он починил всю крышу в Мангер-Мандире, все крыши починил так, что теперь ничего, никакие комнаты не протекают. Beginning to end, no area is left. Ничего не упустил, говорит, все крыши отремонтировал, просто все, которые были. Это служение Гаурасундара, супруга Сунити. Everybody like to. Все, говорит, посмотрите на него, на Гаурасундару. Должны все его знать. Не прячься. Сунити, говорит, покажи его. Alone I want to see Gaurasundara. You see, this is the husband of Sunity. Это муж Сунити. Вот он. Говорит, направь на него камеру. Do with the heart. That is the service. Nobody say. One time I say, why not do half? Why you want to do full? You make little. He said, then I will not talk with you. I said, okay, sorry. But you like it too. He not agree with me. Я как-то сказал ему, ты сделай немножко, не надо все делать, ну, потихоньку будешь делать. Он говорит, нет, хочу сделать все, иначе разговаривать с вами не буду. Я сказала, ладно, ладно, все. Если что-то делать, говорит Гурудев, да, сева, это то, что мы делаем с полным сердцем. If we get the chance, we have to get it fully. Если у нас есть шанс послужить, мы должны полностью им воспользоваться. Back, borrow or steal, Gurudev, you said. Потому что вы говорите, да, займи, попроси или укради. On this way we can exchange our love, Gurudev. You see, so we have so much services that where you like to put yourself, there is a cow seva is going on very nicely every day, aarti evening. All seva of the cows, the doctor medical seva, so nicely medical seva happening. You cannot imagine. Doctor is so famous. Whole Vrindavan knows him. У нас очень много. Sorry, Gurudev, can I translate, please? И у нас очень много сева. Если вы вот любую севу, которую вы захотите взять, ее можно здесь реализовать. У нас есть сева коровам, каждый день проходят арати, их кормят и все такое. Есть сева медицинская, у нас есть центр, где лечат, да, там традиционные методы всякие. И у нас очень известный доктор. All I'm doing seva. I'm surprised. And even one picture I show you. У нас, говорит, все совершают севы. Я очень удивлен. Есть одна картина, которую хочу вам показать.
You know this girl? А, преданную. Знаете, говорит, эту преданную. Are you hiding? Hiding? Why are you hiding? Почему ты прячешься? Рады. Very nice, very good. What seva she do? Say to her about her. Спросите, какую севу она совершает. Mangal Arati doing every day beautiful garlands. And she takes care of our beloved Gurudev like a mother or like a daughter, because he is our mother. So she's really loving with Gurudev. When I see this, my heart is wow. И Мангала Арати Диди, она совершает каждый день много сева, она делает гирлянды для Радамохана, она ухаживает за Гурудевом, говорит, как мама или как дочка, потому что как Гурудев, он как наша мама, и каждый день, когда я вижу это, мое сердце плавится. She has a big heart and she's also sleeping here in the room with Gurudev because Rasa Lila has this problem still with her feet, so she takes care of Gurudev so loving, really. И также она дежурит здесь, в комнате Гурудева, потому что Раса Лила, у нее проблемы с ногами, и она раньше этой севой занималась. Yeah, this is a doctor. We have another. Hi, Riri, doctor. Rade, everybody. Rade. I'm just trying to help here and there, but nothing special. Я говорю, так, на подхвате, ничего особенного. Treatment you will do, the Japan people are there, they will not. Yes, I can tell you, I make some advertisements for our sweet brother. So he gave me a treatment, it's called craniosacral, but also bioenergetic. Yeah. Bioenergetic craniosacral, and I felt after this, like I'm like Radharani taking me in her arms like a baby. This I felt like this afterwards, really. So I can just recommend all devotees coming, please make an appointment. And what is the name? What is the name of this Prabhu? Bioenergy? Cranial sacral therapy. No, what is your name, please? Rajasundara Das. Враджа Сундара. И Враджа Сундара Прабу, он делает биоэнергетику и какое-то вот лечение, тоже я не поняла, такое длинное название. И он вот помогает преданным улучшать здоровье. And he's also with me always. Yes, Gurudev is feeding me very well because he wants me to be healthy, you know, in shape, because I have to take care here and there. So... И он всегда, говорит, находится рядом со мной, мне помогает и является как правой рукой, все делает. Every day he massage me. Yeah, he gives massage. Not every day, but I'm only one. With me. Both are giving energy massage to Gurudev. And he strengthens our body because it's very hard but very soft at the same time. Katai. Yeah. Они его делают массаж и помогают избавиться от зажимов в теле. So when Gurudev doesn't feel good, perhaps for one day, then I see all these loving souls coming to him and helping here and there. And the next day he felt so good again. And this is really also of the loving taking care of all the devotees here. И когда Гурудев один день он захворал, то все вот эти любящие души, они собрались и общими усилиями они стали помогать Гурудеву, и вот, совершив такое служение, на следующий день он был в полном порядке. Майя-йог-сакти second time visiting. Yes. Our experience is advice, giving you suggestion. First time she come, and this is second time. Lockdown mercy.
Lockdown mercy. Говорит, Майога Шакти второй раз присутствует. По милости локдауна, говорит, мы можем теперь приезжать. Оставаться, вернее. And what about Karuna in Vrindavan? Can you explain that? Karuna. Ah, Karuna. I don't know Karuna. There is no. When you are here, you feel normal. The world is here in Vrindavan. It's like before Corona, and we have just love in our heart. And there's no. We can hug each other and nobody talks about these topics. That's the most important thing. Гурудев говорит, расскажите про Коруну. Сначала никто не понял. Ну, коронавирус, короче. Они говорят, у нас тут абсолютно своя атмосфера, как будто, ну, ничего и нет. Мы абсолютно все тут кланяемся, обнимаем друг друга, да, севу совершаем. То есть у нас тут таких нету, всех этих заморочек, которые везде. Yeah, and this is so good for our souls, because we were so much fear the last months and years because of all this craziness outside. And tomorrow I have to go back to France, and I hope I can take all this love and strength I got here from all the devotees and Gurudev to go back in the crazy world. Я завтра, говорит, возвращаюсь во Францию, очень хочу унести частичку вот этого спокойствия, гармонии, да, любви, которая здесь царит, опять вернусь в этот сумасшедший мир. So I'm happy for all of you who will come in the next weeks and months, and I will sit on the other side again and watch you and watch your happiness and joyfulness and love, because everybody who comes here, I can see in the eyes and in the words, they are full of bliss and happiness. And if you have a bad day, I also had also in this almost 4 weeks, I had also 1, 2, 3 bad days. But then you just see all these loving souls around you, or Gurudev, and you talk to Gurudev in private, or also in front of others, because we are like one family. So we share also our secrets openly. Right. There are no secrets. So, and then the sadness or the mind trouble, they just go away, really. И она говорит, что вот я завтра уезжаю, я уже буду смотреть на вас, кто будет приезжать в Мангер-Мандир в следующие месяцы, недели, месяцы, я уже буду на вас смотреть. Здесь, говорит, в Мангер-Мандире все исполнены счастья. Да, у меня за эти 4 недели были какие-то дни, когда ум волновался, и день был не очень хорошим, ну, я ощущала. Но я могла всегда лично поговорить с Гурудевом, я могла при всех, да, поговорить, потому что мы здесь как одна семья, и можем открывать свои сердца и перед друг другом. И Гурудев всегда, он помогал, и вот эти любящие души, которые вокруг, они всегда меня вдохновляли, так что любой как бы плохой день, он тут же становился хорошим. So I pray for all of you and wish from my heart that you can come here and have a good, incredible time with Gurudev and all the devotees. And I will watch you from the other side in all the meetings. Я, говорит, молюсь за всех вас, чтобы вы смогли приехать, Гурудев, чтобы я уже на вас смотрел. Thank you. Thank you for this. Thank you, Gurudev. Say, if you want to call Suniti in Russia, then also call Varasundara. Not alone. Both. Yes, of course. Both Gurudev, definitely. 100%, of course. We want them together. Yeah. Гурудев говорит, в Россию будете их звать, зовите двоих. Я говорю, конечно, говорю, мы их двоих хотим видеть. And when Gaurasundara will be there, then this is full team. And he will go to Japan also. Jananda Maharaj invite for Japan, Suniti and Gaurasundara. Yeah, they are in Japan. Yeah. Они поедут также в Японию. They will also come. I will travel every place. My Radha Priya is not coming with
Gauranga Sundara, I'm worried about that. She has to come. Я говорю, волнуюсь, потому что Рамани Прия. Рамани Прия и Гауранга Сундара are also coming. Рамани and Гауранга Сундара is coming, but Радха Прия is not coming. Говорит, я волнуюсь, что Радха Прия ко мне не едет. I'm praying for that chance. I'm praying. Говорит, хватит молиться, приезжай. She doesn't have passport, Guru. Guru Dev, she... We are waiting this month. This month we are waiting for maybe in next few days she will get passport and then we will see if it's possible. I don't know. My God. Виндер Махини, скажите, что я тоже собираюсь, уже оформляю. Покупаю билеты. Рады, рады. Гурудев, Гурудев. Радха Говинда, he is also coming to you. He is now he's buying the ticket. Радха Говинда. Wow. When? But когда? I need translator to talk with him. Yes. At the end of the February. Yes. Он говорит, что тут вы должны приехать с переводчиком обязательно, чтобы я с вами мог говорить. I don't know, но он Говинда Махини. I will translate. Come now. Jai, congratulations, Radha Govinda Das. Jai ho. Обияти Махарадж. Translator, bring some Russian translator. Радха Мохан. Yes, he will try. Maybe they will come together with other devotees. They will have a group. Russian. Dandavat to all devotees to Sadhu Maharaj. I will translate. I will try to come. Yeah, very nice, Maharaj. How are you? I'm in the process of receiving foreign passport. Sure, you will. Always welcome, Maharaj. Wow, wonderful. Thanks so much. I love you very much. Я, говорит, всегда вас рад видеть здесь. Очень вас люблю. Приезжайте обязательно. I want to introduce your god sister is Suniti. Хочу вам представить Сунити, вашу духовную сестру. And I'm also he's my Siksha Guru. Narayan Maharaj. I love him also. We are Narayan Maharaj. Мой Шикша Гуру, я очень его люблю. Yes, I understood. I can feel it. Yeah. Dear Sadhu Thank Maharaj, you, I can feel what you love my Gurudev so much. Because you always mention him, always speaking about him. I feel from him something, what I feel many his devotees cannot steal from him. Я, говорит, украл у него то, что многие преданные его ученики не смогли у него украсть. There was two topics were there. In part of devotion. When you have agreed, there is no reasoning. Right? Yes, yes. No reasoning, no logic. No logic, Gurudev. And again, he said, you have to read these books to understand. Then he creates reasoning also. He created book reasoning. Why? When I've agreed, why to read this book? So he created the reasoning, and he said, "If you not read this book, you will be sahajiya." What is meaning of that?
You have to be Raga, Rupa Anuga. Read that. Understand this. Very, very. He is telling that you understand my audience, that they have to go through this. And who has no reasoning, who has reasoning, they have to go through that. And who has no reasoning, for them is other issues. Understand, Mahajan, he didn't lead them. No, he is telling two things in one paragraph. One is say, there is greed, then no reasoning. Right? And second, he say, for going in Raga Bhakti, you have to read this book. And there are different bhava, not one bhava. Why he say that? Because you find out your feelings. And then fixed your feelings. To understand his book, you need one rasik who steals something from him. Oh, Jai. Gurudev, let me translate, please. Beautiful, beautiful. И Гурудев, да, он говорит, я кое-что украл у Нараяна Махараджи. Что же это такое? Вот мы читали вчера «Сокровенный путь преданности» на японском зуме, и там очень интересный был параграф, где Шрила Нараяна Махараджи говорил о том, что для тех, кто хочет занимается Рагануга Бхакти на этом пути, им не нужны доводы ума. Они не опираются на логику, да, на вот увещевание собственного, вот, убеждение собственного ума. Вот. Но тут же, да, Гурудев говорит, но очень интересно, что он тут же говорит, что таким бхактам нужно читать определенные книги. Говорит, ну, казалось бы, да, вроде как не нужно, да, ничего для ума, но нужно читать книги. Для чего их нужно читать? Для того, чтобы найти там все расы, да, разные пути от близких отношений с Радой и Кришной, и выбрать один. И нужен обязательно тот, кто украл, да, у Расика Вайшнав, такой же Расика Вайшнав, который тебя поведет уже по одному из этих путей. Read again. And my question is this. Why he do this? To confuse us or to fix us? И прочитайте еще раз этот параграф из его книги «Сокровенный путь преданности». Ответьте мне на вопрос, почему он, казалось бы, там взаимоисключающие мысли в одном параграфе говорит, для того, чтобы нас запутать или, наоборот, для того, чтобы нас утвердить? If you are really disciple of him, you have to research. Right? Если вы его настоящие ученики, вам нужно исследовать этот момент. And if you not research, you will confuse. А если вы не изучите этот момент, то у вас будет замешательство. No, understand? You read this paragraph and go through that. Then you will understand. If you not, then I will clear in that way. Если вы прочитаете этот параграф очень внимательно и задумаетесь, то вы сможете понять. Но если у вас не получится, в следующую субботу мы можем вместе разобрать этот параграф. This is homework. Домашняя работа. Only reading will not work. Только чтение, говорит, не помогает, нужна домашняя работа. I take lightly, yes, in Friday, but it's a big subject. 1-2 days you can go on that. Мы вчера по пятницам теперь читаем эту книгу «Сокровенный путь преданности». Вчера я только коснулся этого, но нужно глубже над этим размышлять.